Утром пришел вызов на планшет э, мошенничества. Приехал на вызов, узнали, что у трех несовершеннолетних ребят э, человек, представившись сотрудником полиции, отобрал три мобильных телефона с целью проверки ММФ. Напугал их и скрылся на автомобиле. Ребята запомнили его приметы – рост, вес, примерно телосложение и номер автомобиля, на котором он скрылся. Значит, нами было принято решение вызвать оперативную группу на место. Ребята позвонили своим родителям, чтобы они приехали. А сами мы по планшету пробили автомобиль. Данные выяснили его место регистрации. И по данному месту регистрации выдвинулись на место. Значит, следуя по маршруту, заезжая на Кайдарский мост, мы перед собой видели данный автомобиль с данным номерным знаком. Нами было принято решение по пересечению моста остановить данный автомобиль. Вот. При помощи ГСУ, мы его остановили, машина прижалась к обочине, вышли, сказали водителю выйти из машины, водитель вышел, мы спросили, есть ли в автомобиле еще пассажиры, он сказал, есть, вышло еще двое, вот. одним из которых оказался человек, который подходил по данным приметам, который указали ребята. Мы попросили их проследовать за нами в райотдел, соблюдая правила, чтобы они никуда не скрылись, ибо это было чревато им последствиями люди как бы все поняли, согласились и прибыли в райотдел. По приезду в райотдел и нас уже сдали со сотрудники райотдела. Вот. Я вызвал своего зама на место, пока он контролировал сам, отправился за, за заявителями. Приехал на место, уже они были с родителями, с оперативной группой. Взяли родителей, ребят, отвезли в райотдел, а зам, в свою очередь, у нас на прошлой смене дневной, также же самое, был такой случай, несколько случаев о том, что человек, представляя сотрудникам прокуратуры, забирает телефон и скрывается место происшествия. Связались с этими заявителями, заявители приехали на место, человека опознали, он оказался этим правонарушителем, который подозревается в мошенничестве. Так же самое его опознали сегодняшние заявители. Вот. И уже на данный момент на данного человека есть 8 подозрений в совершении таких правонарушений.